Что касается сегодняшней работы, на сегодня предприятие закончило первый квартал. Нельзя сказать, что он был супер успешным. Ледовая компания и в общем-то, падение производства на металлургических комбинатах не дали нам в очередной раз показать рекорд. И думаю, что в этом году мы не сможем достичь того уровня перевалки, который был в прошлом году. Но прежде всего мы сделали, выполнили план на 105%. Продуктов. Получили э, доходы в сумме 92 миллиона 700 тысяч, значит, э, прибыль получилась в результате нашей деятельности 28 э, миллионов. Э, заплатили налогов в бюджеты всех уровней в размере 59,5 миллиона гривен. Значит, на предприятии работало 1141 человек. Средняя зарплата уменьшилась в сравнении с предыдущим периодом и составила 9351 гривна. Ну, я еще раз повторяю, мы не нагоняем зарплату, а мы платим реальную зарплату, которую, в общем-то, люди труда, портовики заслуживают. Поэтому я думаю, на сегодняшний момент у нас проблем нет с грузами, предложения превышают возможности более чем в два раза. По-прежнему у нас основным тормозом развития является железная дорога вот на сегодня буквально мы полтора раза превышаем плановые показатели перевалки но доставка вагонами грузов практически не осуществляется все вагоны застопорились в запорожье и на линии больше 600 вагонов что не дает нам ритмично в общем так подавать сюда так на рейде у нас стоит судно на которое весь груз находится в желез... на железной дороге и не знаем ставить его не ставить, то есть это определенные потери для грузовладельца. Но это возмещается за счет грузов, которые доставляются к нам в порт автомобильным транспортом, как бы не сетовало жителей города, но это ну, палочка-выручалочка для порта и серьезный доход. Поэтому зерновые грузы, которые приходят, они, в общем-то, компенсируют неудачную работу железнодорожников и порт в общей в общей программе, я думаю, опять выйдет на какие-то рекорды, значит за счет вот стабильной работы, то есть стабильность порта, не, работы порта не прекращает.